Если есть вопросы, пожалуйста. Но тем не менее на предварительном этапе он принимает, чтобы человек позволить ему набрать сукрити, правильно? Вот человек должен быть религиозным, правильно? Вот. То есть благочестивым или обрети сукрити. Сукрити бывает как материальное, так и духовное. Разное бывает сукрити. То есть чего ради мы вот делаем? Мы совершаем какие-то аскезы, мы следуем каким-то заповедям, предположим. Но чего ради? Ну, чаще всего из того, что мы боимся как бы в ад не пойти. Мы такой опыт страданий. Вот. И это действует. Вот. Мы очень не хотим страдать. Вот Христа распяли, например. Мы понимаем, что это очень неприятное. Вот. И мы не хотим. Из страха. Вот. И у нас есть такой опыт, вот, в конечном итоге. Но здесь нет вопроса о любви, на самом деле. Вот. Сколько должно быть сукрити, чтобы человек... Это не нам решать. Сукрити, оно будет выражаться в том, что у вас появляется желание узнать о Боге, о Кришне. Вот. Сукрити начинается с того, что у вас появляется желание служить Богу. Пока нет такого желания, это означает, что просто не хватает, вы не религиозный человек, вы просто пытаетесь, может быть, использовать Бога или еще как-то для своих чувств. То есть нет желания. Это духовное сукрити? Да. А материальное, поскольку все исходит из духовного, оно является причиной и материального. То есть духовное является причиной и материального. Все исходит из сознания. Сукрити заключается в том, что мы хотим использовать Кришну для своих чувств и наслаждений, а другое сукрити в том, чтобы Кришна позволил нам служить Кришне. Потому что пока у нас нет такого желания, ну, пожалуйста, живите, вот этот материальный мир для таких создан. Для этого вам и не нужно даже повторять Харе Кришна. Если вы хотите здесь, единственное, не воруйте. Вот карма миманса, философия говорит, что если вы хорошо работаете, вы все равно что-то заработаете. А Бог обязан вам дать, вроде как, по вашим трудам. Здесь есть голый расчет. Но в действительности я должен сказать, что Бог даст день, даст и пищу. И я не просто говорю какую-то философию или что-то такое, начитался, такого эксклюзивного. Вот. Я просто показываю, что так жить можно и так нужно жить. Но тяжело дается. Тяжело дается. Да. У нас появляется много обязанностей только потому, что мы хотим наслаждаться в этом мире. Все. Родители обязаны воспитывать своих детей в сознании Кришны. Муж должен работать как сумасшедший. Вот. Вот. А жена должна служить мужу и так далее. И есть так много обязанностей по отношению к родственникам, по отношению к гражданам, по отношению к полубогам. Мы всем пользуемся, нам ничего не принадлежит. Все. Мы не строили этот дом, мы живем в нем, так или иначе. Естественно, и результатами нашей деятельности кто-то другой пользуется, как правило. Вот это называется карма-йога. Вы что-то делаете, соответственно, кто-то пользуется, и пользуется результатами другого. А в действительности Кришна создает все это, по большому счету. И некоторые думают, ну, Кришна создает, значит, все очень хорошо, буду делать, что попало. Нет, так не получится. То есть некоторые думают, да, ну, раз Кришна, так пусть Кришна и рассчитывается за наши грехи. Это очень порочное мышление. И вопрос здесь о любви не стоит также.
эксплуатация под видом религиозности. То есть материальная сукрити, значит, вы получаете результат материальной деятельности, благочестивой деятельности, может даже в рай пойти. Но вы не сможете приблизиться к Кришне. У вас нет желания служить Кришне. Да. А желание служить Кришне возникает именно в силу того, когда человек становится благочестивым. И тогда, когда возникло желание служить Кришне, Кришна подошлет нам гуру. Но вы не можете гуру использовать ради своих удовольствий. Если вы не хотите служить Кришне и пытаетесь использовать гуру, ничего не получится. Это само по себе греховно. И существует 10 видов оскорблений. И наиболее, так сказать, такое оскорбление, heavy, это оскорбление гуру и вайшнав. Да. Все остальные оскорбления можно аннулировать, если повторять Харе Кришна по утрам, вечерам, постоянно, упорно. Вот. Но эти два вида оскорблений вы не можете аннулировать. И духовная жизнь начинается с принятия гуру. Это ведическая сиддханта. Это не какая-то религия, с которой мы немножко, как-то знакомы. И всякое отклонение от того, что сказано в Ведах, делает человека атеистом. Мы принимаем любую религию, если ее принципы согласуются с ведическими. Если это входит в конфликт, мы не обязаны это принимать. Поэтому к чему я призываю? То есть процесс обучения гуру и ученик. Все, между ними никого нет. И это не так, что вы приходите в церковь, например, кладете копейку, ставите свечку и просите миллион. Итак, не согрешишь, не покаешься, каешься и грешишь. Учиться надо. Для этого Кришна дал нам ведические писания. Бхагавад-гита, Шримад Бхагаватам – это наше писание. И он дает нам гуру и разум, чтобы понять это. И даже если у нас нет веры, а все начинается с этого, вера может появиться. Если вы общаетесь с вайшнавом, с гуру и так далее. А это единственное, что надо. Фактически. И по мере следования процессу у вас появляется все больше и больше веры. По мере очищения от анартх и аппаратов появляется все больше и больше веры. И когда вера будет абсолютной, вы сможете получить удовольствие от своего служения. Ну а поскольку это очень приятно, Кришна все привлекающий в конечном итоге, то привязанность к Кришне все больше и больше развивается, и постепенно начинают проявляться духовные эмоции. И вот состояние этих, так сказать, подобно тому, как леденец, если выпарить воду, он становится вся сладость. Махабхава – это будет началом премы. Это не так, самодеятельности не нужно. То есть этим нужно заниматься. Ну, кто может, кто не может, тоже неплохо. По милости Чайтаньи Махапрабху, если он участвует в санкиртане, не совершая оскорбления святого имени, которых 10, он тоже будет прогрессировать.
By the mercy of Chaitanya Mahaprabhu, but just by Но в chanting, любом случае the person will be вы должны получить мантру от преданного. Значит, гуру в любом случае обязателен. You have to Хотите вы или не receive mantra хотите. from a devotee, so guru Вот. is still necessary. Подобно тому, как змея коснулась молока, и молоко становится отравленным, слушать непреданных Харе Кришна и все остальное, это подобно отраве на самом деле. Just like when a snake touches milk, it becomes poisonous. In the same way, to listen to Сейчас в большинстве случаев из Харе Кришны делают просто шоу театральное. Hare Krishna become like a show, theatrical show. Одним словом, если есть вопросы, пожалуйста, задавайте, не бойтесь. Какое место? Ну, говори, какое где место. Для каждого есть место. Ваше место никто не займет. Какое место? Поэтому толкаться не надо. Ваше место, оно забронировано навечно с вами. Потому что в духовном мире все вечно. Единственное, по мере очищения вы займете это место. И ваш костюм будет прямо по вам сшит. Сидеть хорошо будет. Какое место в Святой Дхаме наиболее благоприятное для начинающих преданных? В Святой Дхаме любое место благоприятно, если он совершает там баджан свой. В другом случае, если он едет просто как турист, он только может совершить оскорбление в дополнение к существующим. Существует этика определенная. И весь процесс начинается с этики, вайшнавской этики. Перед тем, как начать проповедовать, в смысле принять учеников, я написал книгу. Она небольшим тиражом, несколько экземпляров. Садачара. Вот. Как вести себя в храме, в Святой Дхаме, как относиться к гуру, к другим вайшнавам, и как относиться не к вайшнавам, а к другим людям, обычным. Это называется садачара. Это просто этика. Это с этого начинается все. Если неправильное отношение, процесс не пойдет. Это книга ваша так называется? Да, я с этого начал. То есть я написал на самом деле все книги программно. Это не так, что вот я что-то мне в голову сбрело. Я пришел с этим, и это делаю, и буду делать. Вот. И вам советую присоединиться к этому. Результат нам не принадлежит, но он не заставит нас ждать. Вот это тело есть результат прошлой деятельности. Вот. Соответственно, мы подготавливаем свое следующее тело. Будет ли оно духовное или материальное, это зависит от вашего сознания. Body is preparing the next body. Whether the next body is going to be material or spiritual, that depends on you. И в этом смысле говорить о счастливой семейной жизни нет, потому что вы уже получили что-то в соответствии с своей прошлой деятельностью. Есть те, которые женятся, разженятся, снова женятся. Такая их карма. Но нет смысла обсуждать психологию мужчин и женщин. Существует 3 типа женщин. То есть Бала, значит, демон Бала, он создал 3 типа женщин, ни больше, ни меньше. Соответственно, и мужчин он тоже создал. Но это во внимание не принимается. Потому что это ведическая культура, она патриархат. Понимаете? Вот man, это мужчина означает, и man означает человек. А woman, что такое woman? А нет определения. Частица чего-то. Вот по Библии сказано, создал Бог из ребра Адамова женщину. Она не имеет свободного существования. И когда это все-таки осуществляется, это большой базар возникает. Все, нежелательное потомство приходит, наводняет эту планету и создает адские условия жизни. Все. Все.
Все. В Индии до сих пор женщинам не дают развода. Я хочу уйти. А здесь, вот это, так сказать, как это называется, единый государственный реестр. Вот. Значит, на полгода в 2018 году, значит, зафиксировано там несколько миллионов, значит, браков, из них 80% разводов. И инициацию из 100 разводов, инициация женщин 80%. А в Индии не дают развода. Если муж не хочет, все. И детей женщин не отдают. Так. Поэтому, так сказать, никто не торопится разводиться. Более того, если женщина до брака, значит, потеряла девственность, она никому не нужна. Потому что она всю жизнь будет помнить того первого мужчину, с которым она имела. Семьи никакой не будет. И обсуждать эту психологию – это пустое занятие, замануха для очень глупых людей. Gurudev doesn't like to discuss men and female psychology. That's very summarized version. Но я хочу сказать, для всех очень благоприятно, что живое существо по отношению к Кришне является пракрити, то есть обладает женской природой. Поэтому в определенном смысле мы все с вами подруги просто. Единственный, кто наслаждается, это Кришна. So we're all sisters. Все. Поэтому, так сказать, нам не нужно ничего делить. Это то, что проводит читание Махапрабху. Ахам Брахмасми. Каждое живое существо есть душа. Все. Мы все имеем равные права стать сознающими Кришну. В материальном мире равенства нет. И добиваться этого глупо. Такова природа, в конце концов. Знаете, женщины рождают детей, мужчины это не могут. Знаете? Поэтому никакого равенства быть не может в материальном мире. Но в духовном у нас равная возможность стать сознающим Кришну. Пожалуйста, Кришна. Более того, что в духовном мире женская форма, но это духовная форма, она больше нравится Кришне. Так что, так сказать, другое дело, что не надо имитировать, потому что это называется схаджи. Это очень плохо, когда свой материальный опыт мы проталкиваем в эту духовную сферу. Поэтому существует варнашама, ведическая религия, которая определяет обязанности. Вопрос любви не стоит. Обязанности. Что должны делать мужчины, что должны делать женщины, женатые, холостые, что должны делать ученики, каковы обязанности гуру и так далее. Никто не должен становиться ни отцом, ни матерью, ни гуру, ни полубогом или поклоняемым божеством, если он не может освободить своих последователей, подопечных от круговорота рождения, смерти, старости, болезни. И все на этом, все эти разговоры все заканчиваются просто. Понимаете? Баджахуре мана Шринанда Нандана Абаячара Наравиндуре. Баджахуре мана Шринанда Нандана. Баджахуре мана Шринанда Нандана Абаячара Наравиндуре. Durlabha manava janama satsange. Durlabha manava janama satsange. Tarokoe bhava sindure.
Tatapa Bata Parishana Edina Janini Jagire. Vipale Sevino Kripana Durajana. Vipale Sevino Kripana Durajana. Chapala Sukala Balagire. Bhajakure Manashinandanandana Abhayachara Naravindure. О ум, поклоняйся сыну Нанды, который делает всех бесстрашными. О ум. Oh mind, worship the lotus feet of Sri Nanda Nandana, which makes one fearless. Днем и ночью я страдаю за жары и за холода. Suffering the pains of the cold, heat, wind and Ради частицы мерцающего счастья я бесполезно служил скупым и порочным людям. For flickering happiness I have uselessly served miserly and wicked men. Какая уверенность в счастье? What is the Подобно капле росы андрозит на лепестке лотоса, в любой момент может сорваться и разлететься вдребезги. The slightest stuttering like a drop of water on a lotus petal. Дальше пой.
Gaura Premanande.